Значит, вот заказал в интернете вот такую штучку. USB 2 to Fast Internet адаптер. В общем, для того, чтобы к планшету напрямую подключать интернет. Ну, в данном случае у меня интерсвязь. Я ее вытащил из Wi-Fi модема. Тут имеются настройки. То есть фотография была на китайском этом сайте Алиэкспрессе выложена. Для того, чтобы активировать эту штучку, так сказать, заходим еще и интернет. Смотрим, чтобы здесь стояла галочка Use Internet. То есть все у нас активно. Далее, здесь у меня немножко шнур, смотрю, не контачит. Должно мигать. Вот, должно мигать вот так вот красным. Это говорит о том, что соединение есть. Кроме того, здесь еще должен будет появиться значок интернета. Пока что-то он не появляется. Сейчас посмотрим. Ага, вот он. Вот новый такой значок появился. Два монитора горящих. Вот. Ну и посмотрим, что это за интернет такой. У меня здесь ВКонтакте. Так, ну что здесь? Ну, допустим, песню послушать. Что-то долго думает. О, так. Реклама, реклама, реклама. Ну, ладно, это понятно. Ну, допустим, видеозаписи посмотреть по скорости хотя бы. Относительно, как это и что. Вообще, честно, тормознуто как-то работает. Или после Wi-Fi так кажется, или что. Вот песенка загрузилась, запела. Ладно, песню отключим. Посмотрим видюху. Фильм «Искусственный разум». Ну, это, наверное, надолго, потому что фильм довольно-таки емкий. Ладно. Песню погрузил, то есть, в принципе, можно ползать по страницам, что-то смотреть и так далее. Даже если так вот взяться, тот же Play Market. Конечно, после Wi-Fi, думаю, долговато. Но тем не менее, вот такая вот штучка. Обошлась она в 120 рублей. В принципе, брал ее для того, чтобы на работе, поскольку там нет Wi-Fi, можно было подключать сетевой шнур к планшету, если вдруг что-то потребуется, допустим, грубо говоря, время убить. Проверим там в процессе. Всем пока.